Здравствуйте, любители тепла и уюта! Меня зовут Евгений, и сегодня я хочу представить вашему вниманию полноценный отдельно стоящий камин с водяной рубашкой Aquaflame компании Flamingo. Лицевую сторону камина украшает большая дверка с панорамным стеклом. Открывается дверка при помощи ручки, спрятанной в корпусе. Надежное крепление обеспечивает трехточечный замок, а герметичность – огнеупорный шнур. Справа в нижней части находится ручка регулировки подачи воздуха для горения. В верхней части управление шибером. Большая камера сгорания изготовлена из жаростойкой стали толщиной 5 мм. Металл не имеет фетировки, так как водяной контур, находящийся вокруг камеры, не позволяет металлу перегреваться. Внизу камеры находится чугунный колосник и зольник. По центру канал подачи вторичного воздуха. Вверху камеры система, состоящая из двух труб теплообменников и дефлектора толщиной 6 мм, которые обеспечивают большой КПД топки 80%. Каминная топка имеет универсальное подключение к системе отопления справа и слева. Сверху находятся выходы для подключения охлаждающего контура, который обеспечивает безопасность при перегреве. Снизу находится канал для подачи воздуха с улицы. Регулировка происходит при помощи дефлектора. Благодаря большим конвекционным поверхностям камин будет нагревать то помещение, в котором находится, а это позволит сэкономить на разводке отопления. На нашем сайте можно подобрать различные модели по мощности и окраске кожуха конвектора. Посетите наш сайт Теплодар.in.ua.